Микола Яновичу, ну все-таки за останні три роки уряд встиг дещо зробити насправді так. Якщо говорити, от судячи з тієї інформації, яку озвучують на засіданні уряду, і ви, і ваші підлеглі. Так, ну є декілька моментів, вони щоразу спливають, багато позитиву дійсно озвучується. Я наведу кілька прикладів. Просто так пенсії вдвічі більше пенсіонерів отримають пенсію розміром більше тисячі гривень. Це за останні три роки я маю на увазі. Зросли зарплати бюджетників у два рази, так. Більш-менш стабільний курс гривні, але на фоні ще інших інших перетворень з'являється така інформація. Наприклад, проведені були останні соціологічні дослідження, і вони показали, провели, до, до речі, досить такі поважні установи соціологічні. І українці сказали, більше 80% людей вважають, що їхнє життя погіршилося. Все-таки такий контраст, як ви можете пояснити? Це не три роки назад. скажем, в марте 2010 года, задали вопрос. А давайте вспомним, вот март 2010 года, да? Экономика находится в кризисе. Люди не могут получить депозиты в своих банках. Многочисленные очереди перед банками, да, с требованием вернуть свои вклады. Замороженные стройки по всей стране, останавливающиеся предприятия, колоссальные долги и вот в этот, да, ну, необходимость проведения Евро-12, да, замороженные стройки, например, во Львове не строится стадион, брошено строительство Олимпийского стадиона в Киеве. И мне кто-то бы сказал, вот через три года у нас пенсия увеличится в полтора раза, например. Средняя заработная плата увеличится примерно в два раза. Что будет стабильным курс гривны, что Украина расплатится по своим всем внешним обязательствам, успешно построит все объекты евро, будет реконструировать больницы, построит 500 детских садов, например. Поверил ли я в это или не поверил? Ну, я твердо знал, что так будет, но я бы никогда публично об этом бы не сказал. И вы можете поднять мое выступление марта 2010 года, и вы нигде, нигде не увидите, что я это обещал сделать. Но, тем не менее, это сделано. И я же говорю не абстрактные вещи. Вот, например, терапевт с 10-летним стажем работы. С Ивана Франковска, да? Надежда Васильевна. Зарабатывала 1055 гривен. Это реальная зарплата с реальной ведомостью. Северальные ведомости, да? А сейчас у нее зарплата за тот же месяц, но уже в 2013 году составляет 2533 гривны, Что на 1479 гривен больше. Ну и в, в абсолютном исчислении где-то там в два раза больше, так? Возьмем, например, любой другой пример. Учитель из Харькова с 15-летним стажем была зарплата 1539 гривен, сейчас 3462 гривны. Да, что надо примерно 2000 гривен больше. Я могу таких примеров приводить немало. Это все реальная заработная плата. Это не придуманная заработная плата, это реальная. Возьмем такой показатель, как тарифы на жилищно-коммунальные услуги. Несмотря на жесточайшие требования к нам, несмотря на то, что нам достаточно трудно поддерживать эти тарифы на э, вот том уровне, на котором мы их поддерживаем. А почему трудно? Да потому что стоимость, например, газа увеличилась с 230 долларов за 1000 кубометров так, до примерно там, 430 там, долларов, а без учета харьковской скидки до 530 долларов. А, тем не менее мы поддерживаем стабильными массу параметров, определяющих повседневную жизнь наших людей. Это тарифы на жилищно-коммунальные услуги. А вот скажем, по сравнению с соседними странами, как мы смотримся вот по этим тарифам, да? Вот сколько, например, наши люди платят за газ в среднем, а сколько платят за газ жители окружающих нас стран? Об этом ведь не говорит ни оппозиция, да и средства массовой информации об этом очень редко говорят. А я приведу такие примеры. Ну где-то наши люди платят за газ при э, обычном потреблении, потому что у нас тарифы дифференцированы, и те, кто много потребляет газа, достаточно много платят. Но вот средний наш гражданин платит за газ примерно там 750 гривен за тысячу кубометров э, потребленного газа, да? А вот скажем, россияне, так? сколько платят. А россияне платят больше, белорусы платят больше, а румыны, скажем, насколько больше платят. А румыны платят больше нас где-то примерно в шесть раз. В шесть раз. А может быть в Румынии заработная плата выше, чем у нас? И значительно выше. Ведь это страна Европейского Союза. А давайте посмотрим, какая же средняя заработная плата в Румынии. Ну, пенсии минимальные 837 гривен, например, а в Украине 894. Средняя заработная плата в Румынии в той же самой, да, 5000 гривен. То есть она несколько выше, чем у нас, но ведь не в разы же. А может быть там цены на другие продукты питания значительно ниже? Да нет, оказывается, анализ показывает, что и цены на продукты питания там значительно выше, чем у нас. А сколько платит за газ, например, житель Швеции? Благополучная страна, прекрасная страна. Но оказывается, что он за газ платит 13 451 гривна за 1000 кубометров. В 20 раз больше, чем житель Украины. Я это привел не к тому, чтобы сказать, что вот у нас жизнь прекрасная, а в Швеции плохая или в Румынии плохая. Нет. Просто когда мы говорим о ситуации в стране, ее не, нельзя скажем, оценивать только в черно-белых тонах или только в негативных красках, как у нас это любит делать оппозиция.